Всем привет, друзья! Как вы видите, вот у нас такой снеговик. Он насадный есть, правда. А... Уши. Он из рая, кстати. Так вот, друзья. Мы его очень долго прорабатывали. Мы его сделали уши, руки. Ах. Вот это вот из рая. Шапку. Глаза большие. И, так. А. и в этом видео мы будем все про него рассказывать. Как он жил? А. В общем, как он жил в своей жизни? И как он родился? Сначала как он родился? Он родился так. Мой папа хотел сделать вот из вот такого вот э, штуки гиганта он вот так вот быстро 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 вот так как МАП вот так уж быстро делал и получилось вот такая часть потом я сказал папа давай бы родим серовика он сказал, да. Сделаем, а не родим. Я и вы его сделали. Вот. Это я сделал. Это как бы живот. я тоже его сделала. И ухи. Ухи были самыми тяжелыми, особенно для меня. А как на немецком ухе? Не а, знаю. А нос? Не знаю. Лазер. А, Вот. Выбрали вот такой и вот так его сжимали. Ну, у нас не всегда удача. Всегда уда неудача. И мы вот так делали, потом откололось это. Потом бы еще раз оно откололось, откололось, откололось. И мы это очень долго прорабатывали. И это Руки. А руки были легкие. И так, усы были очень легкие. Просто взяли вот так, сжали и все. Нос такой же, как и они. Ну, чуть-чуть потяжелее. И шляпа. Она быстро. Ну, самое главное. Вот райская шляпа. Окей, друзья. Всем пока. С вами был Делюсь. A, ah, Denis od Vodimer, ide dojčva.